Всем привет! Добро пожаловать на канал dacia-clubmd.ru. Настало время рестайлинга Lada Largus, о результатах которого и пойдет речь в нашем обзоре. Экстерьер универсала получил кое-какие обновления. Передок ожидаемо оснастили X-образным дизайном в стиле последних моделей бренда, а также новым капотом и оптикой, как у новейших Renault Logan и Sandero. Внизу разместились противотуманные фары. Стоит отметить весьма стильную решетку радиатора. Она имеет интересный дизайн, эффективно дополненный черным глянцем. Такая нарядная решетка доступна только для топовых комплектаций. В обычных версиях она несколько простовата. Передний бампер комбинированный, центральная часть выполнена в черном цвете. Боковые вставки окрашены в цвет кузова. Внизу, как у всех моделей Lada Cross, расположилась контрастная серебристая вставка. На переднем бампере можно заметить один интересный момент. На нем наблюдаются выштамповки для датчиков парктроника, но их там нет. С учетом этого возможны два варианта. Либо АвтоВАЗ предлагает установить их самостоятельно, либо в перспективе может появиться более продвинутая комплектация с передними парктрониками. В базовой версии устанавливаются 16-дюймовые литые диски, но теперь здесь другие шины. Раньше в исполнении Cross устанавливались премиальные шины Continental Premium Contact, а теперь более бюджетные Pirelli Centurato R1. Размерность осталась та же 205 на 55 R16. Что касается габаритов кузова, то длина авто составляет 4488 мм, ширина 1735 мм, а высота 1656 мм. Клиренс насчитывает 195 мм, а межколесное расстояние 2905 мм. Объем багажника не изменился. При сложенном третьем ряде сидений он может вместить до 560 литров груза. Помимо внешних изменений обновился интерьер новинки. Теперь его архитектура серьезно унифицирована с салоном французского внедорожника Renault Duster. Также из преобразований стоит отметить более удобные передние сиденья с развитой боковой поддержкой, мультимедийную систему с цветным дисплеем, доступную в качестве опций, и перестановку многих органов управления. Кожаная плетка, кнопки мультируля, функции обогрева. С термальным комфортом, кстати, в этом автомобиле вообще все отлично. Помимо руля, комплектация предусмотрен подогрев передних сидений, ветрового стекла, заднего окна и наружных зеркал. Для задних пассажиров добавили раздельный обогрев сидений. Раньше у Largus был только центральный замок, а теперь появился пульт дистанционного управления с выкидным жалом. Вот это достижение. Согласитесь, в авто установили новую комбинацию приборов аналогового типа с классическими стрелками. Она была заимствована у вышеупомянутого Renault Duster. В авто впервые для Largus используется 7-дюймовая мультимедийная система с сенсорным дисплеем и Яндекс.Авто. Поклонники Lada явно оценят такое нововведение. Еще отмечают неплохой набор систем безопасности и помощи при вождении, причем уже в базовой версии. Под капотом у нового Largus также есть изменения. В качестве силовых агрегатов доступны два мотора. Новый 8-клапанник и агрегат с 16 клапанами. Первый способен выдавать 90 лошадиных сил, а второй 106 лошадей мощности. Трансмиссия безальтернативная, 5-ступенчатая механика. Подвеска независимая, тормоза дисковые. Здесь ничего нового не наблюдается. Максимальная скорость, которую может развить авто, составляет 170 км в час. До сотни со старта Largus разгоняется за 13,5 секунд. В смешанном цикле машина потребляет 7,8 литра на сотню в зависимости от комплектации. Купить обновленную Lada Largus можно начиная от $10 тысяч. Самая дорогая комплектация обойдется в $13 700. На этом все. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и оставляйте свой комментарий. Всем пока!